Всех приветствую! В этом видео расскажу про замену масла в вариаторе 01J, который ставился на Audi A6 C6. В Audi A4 B8 будет по-другому, поэтому тут все-таки для Audi A6. Для замены куплено 5 литров вот такой вот жидкости Феби, не оригинальный. G052-180A2 это номер оригинала. Кто хочет в 2 раза больше заплатить и получить примерно то же самое, пожалуйста. Я уже заливал, 40 тысяч проехал на этой жидкости, в принципе никаких нюансов не возникло. Также советую купить 2 пробки. Они, как я понимаю, алюминиевые и могут повредиться при откручивании. Одна вот такая вот. У кого-то, по-моему, вот эта пробка не под шестигранник, а под 12-гранную звезду. Либо вот эта. Артикул оставлю в описании, поэтому смотрите. При каждой замене желательно эти пробки менять. Небольшое предисловие. По факту я поменял уже масло в вариаторе 2 раза, потому что в первом сервисе допустили ошибку при замене масла и залили 3,7 литров всего. И чтобы не рисковать своей коробкой, я решил поехать уже в нормальный сервис, где знают свое дело и есть необходимый инструмент. В сервисе не нашлось нужного штуцера для того, чтобы закрутить его в заливное отверстие и подключить к нему трубки и как бы немножко под давлением туда залить масло 4,5 литра. Поэтому заливали шприцом. По факту туда вошло 3,7. После этого начало переливаться уже из этого отверстия заливного. Короче, приехал повторно менять масло в вариаторе. Ну, считай, получилась промывочка. Сейчас постараюсь заснять, как получится.
Теперь, значит, запускаем двигатель, сразу даем 2500 оборотов на паркинге и отключаем климат полностью. И доливаем остатки. Значит, после того, как прощелкали передачи, ну там не знаю сколько раз сделать, ну по 5-10 секунд ждать на каждой передаче, доливаем масло в работающий двигатель, точнее при работающем двигателе доливаем остатки масла в коробку, а потом уже проверяем уровень. Вот так вот типа нужно делать правильно. И в прошлом сервисе мне просто пропустили этот момент. Теперь немного слов после замены масла. В общем, прежде чем записаться на сервис и отдать свою машину, узнайте, есть ли необходимый инструмент в этом сервисе. Во-первых, для откручивания пробок потребуется, если у вас старая пробка, то это 12-гранная звезда М16Т. Именно М16Т, потому что в центре этой биты есть отверстие. Просто М16 этого отверстия не будет. Это сплайн. В общем, артикул все оставлю в описании, все, что нужно. Если масло уже менялось и пробка менялась, то, скорее всего, пробка уже будет на шестигранник на 17. То есть нужен ключ H17. А заливная пробка нужен H10. Ну, это достаточно распространенный, в принципе, шестигранник на 10. Это не проблемный инструмент. Самый проблемный инструмент — это для залива масла в заливное отверстие нужен, как сказать, штуцер. Штуцер нужен с резьбой М22 шагом 1,5. Можно такой купить самостоятельно на Алиэкспрессе, в районе там 400-500 рублей стоит, и масло можно уже самостоятельно менять. Плюс нужно либо, как рекомендуют в Эльзе, просто какая-то лейка с трубкой, со шлангом, либо в данном сервисе мне делали специальный был контейнер, не контейнер, в общем, емкость, в которую подается немного давления, и самотеком жидкость, грубо говоря, из-за этого давления заливается в коробку. А так Эльза рекомендует просто лейку подвесить ее выше уровня коробки, и она тоже самотеком туда 4,5 литра заливается. Вот что я рекомендую. Значит, если в сервисе этих запчастей нет, и они также пытаются залить масло с помощью шприца, ну, наверное, все-таки коробка будет служить. Но для пущей уверенности все-таки лучше найти сервис, где делают нормально, с нормальным инструментом и знают свое дело. Вот, значит, по результатам коробка также работает, ничего не поменялось. Пинков с R на драйв, R на нейтраль, короче, ничего нету. Едет как и раньше, никаких посторонних шумов, все нормально. Так что делаю вывод, значит, заливается 4,5 литра масла. Прогревается коробка до 45
градусов, потом доливается масло еще там, если потребуется, на работающем. Именно вот этот момент на работающем двигателе нужно залить масло. Как-то так. В предыдущем сервисе, в первом, мне просто залили 3,7, прогрели коробку, выкрутили отверстие заливное, оттуда чуть-чуть начало литься масло, но это не означает то, что выше уровня, это означает то, что просто масло попало в этот колодец. Там как-то объяснить сложно, надо схему смотреть. В общем, там должна быть типа такой втулки переливной, и туда просто попадает масло, и при откручивании он кажется, что все в порядке с уровнем, но на самом деле масла может не хватать. Почитал также на форумах, типа 1 литр масла не долив, это ничего страшного, потому что в коробке всего 7,5 литров масла. И типа, можно было бы на самом деле ездить и с таким уровнем, то есть ничего бы коробки не было, и через 40 тысяч я менял бы полроста нормально. Но цена вопроса за масло и за работу не такая большая, чтобы рисковать, и с спокойным сердцем просто буду дальше ездить 40 тысяч километров до следующей замены. Вот, надеюсь, данная информация будет кому-то полезная. Всю информацию с артикулами размещу в описании. Читайте комментарии, возможно, все-таки какие-то ошибки я допустил. Отписывайтесь обязательно в комментарии, я постараюсь подправить эту запись. А так, спасибо за внимание, подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока!